Їдемо купувати предмети старовини. Сьогодні скупляємось у Києві. Погнали! Друзі, трішки підскупились, багато іграшок радянських в коробках. Ось таке все було незручно знімати, світло було погане. Дома все покажу. Будемо зараз вигружати. Так, друзі, відбулася мега закупка. игрушек радянского часу с э, стильки игрушек я бачу в тильке. Э, в детском мире або э, в детском садике э, в детском садике у нас на всю группу было столько игрушек все в коробках это дополнительный плюс то что предметы в коробках э, люди бывают встречаются, в моей профессии очень бережливые. И вот это как раз тот случай, когда люди хранили все в коробках. Сейчас покажу детально, что удалось купить. Так, ну еще из мелкого тут э, купил на этом же адресе тришечки срибла. Вот такие сарешки. Кстати, друзья, кто в курсе, что за каминня? Таке корич... коричневий колір такий, трішечки просвіщається. Так, декілька колец Тут з нефрітом. Теж 875 і декілька хрестиків. За це я дав 300 гривень. Так, і у підписника Олександра я купив а, годинники. Цей працюющий командир, командиры. Э, полет стадион. Не працюют, на жаль. Не працюют також молния тетерев. И электрон, электронные годинники еще не проверял. Треба проверить. Так, и тут по позолоте трешечки. Ось такі годинники. Олександр, дуже дякую вам за довіру, тому що Олександр спочатку вислав мені посилку, він сам так захотів. Коли я вже її отримав, потім скинув гроші на картку. Дякую за довіру, Олександр. Так, ну, перейдемо к огляду. Що вдалося купити Купити огляду предметів? Купив ось таку велику сумку. Це у нас військова сумка, ну для чого вона, я ще не знаю. Бачите, може теж хто в курсі, скажіть, будь ласка, для чого ця сумка така велика, розкладається. Щось військове, але я бачу таке вперше. Цікаво буде знати. Так, ну, погнали. Ось така гра більярд. Ну, чому вона, її назвали більярд, я, якщо чесно, не розумію. Бачите, ось так. Ложится шарик. И должен попасть в какую-то из ячеек. Раз. Ну, игра на самом деле прикольная. Это чисто американская игра. Есть такая настольная. Покрупнее есть такие автоматы американские. И тоже вылетает шарик, там попадает в разные отверстия. Так, поехали дальше. Кукла. Кукла в коробке. Есть также и крышка под нее. Но что меня больше поразило, то это вот эта сеточка на голове с завода. Представляете? Запечатанная. Видите, как паутинка. Да, куколка сама простенькая. Резиновое лицо, к сожалению. Если бы еще она была паричковая, это бы было, был бы джекпот. А так как простенькая модификация, но есть, видите, вся одежда ее в идеальном состоянии. Состояние коллекционное. Посмотрите, носочки в пакетике. Еще даже носочки не одевались. Редко, когда вот именно в таком состоянии попадаются вещи, особенно игрушки. Понимаете, дети, для детей наоборот, все у них в руках горит. Разорвать, поломать, раскурочить, знаете, коробки. Меня всегда я их сразу выкидывал. Ну, а тут вот именно сохранить. В таком состоянии, нетронутым. Я не знаю, тут какое-то терпение надо иметь. Высокого уровня. Так, ну, раз уж с кукол начал. Вот вторая куколка. Вот она уже как раз-таки паричковая. Волосы у нее наклеены. Ну, тут нет обуви и простой сарафанчик. Так, э, це я був у людины. У людини на адресі, і вона ще зателефонувала сусідки, і сусідка принесла кармен. Я купив її за 100 гривень Кармен купив. Так, йдемо далі. Тут у нас лато. А, вперше таке зустрічаю бабінник соні. В гарному стані. На жаль, немає в мене шнура, но я уверен, что он работает. Состояние косметика великолепное. Ну, тоже я сказал бы коллекционное. Внешний вид так просто, как будто только с магазина. Так, игра за рулем. Полная комплектация, документы в сборе. Кофер от бинокля восьмикратного. К сожалению, бинокль купили до меня. И коробка. Не знаю, почему тот, кто покупал, не забрал коробку. И футляр. Ну, такие вещи я продам аж бегом. Так, тут всякие мелочи в виде фонарик, зажигалка и компас. Так, дальше фотоаппарат Зорки 6 с объективом Индустар 50. Тут игра зоологическое лото. все на коробочках все полная комплектация так здесь разные мелочи портсигар зажигалочки кубики рубики в коробках два штуки набор к магнитофону это кстати я не понял что за для чего ну для бобинных магнитофонов наборчик так тут конструктор но это не родная коробка вот такая деревянная собачка старый винтажный плюш плюшевый мишка но этот прям может еще сороковых или 50-х годов прям ранний-ранний. Но он под глубокую реставрацию. Так, радио спидола. Тоже раннего образца. Такие пользуются спросом. Так, что у нас тут? Конструктор. Конструктор вот такой. Немножечко купил парфюмов. Красная Москва. Пузыречек красная Москва, пустой. Сказка о рыбаке и рыбке, духи. Тут без названия. И тут Павасарс написано. Павасарс. Так. идем дальше мелкие разные игрушки паровозики слоники неваляшки флейты разные тоже флейта кстати с коробочкой вот какая-то тоже игра все в идеальном состоянии тут вообще коробочка как только с магазина это очень важно для коллекционеров, друзья. Коробочка. У меня у самого уже, честно сказать, фетиш на вот эти советские коробочки с серого картона этого. Ну, для меня это ассоциация как бы с деньгами, понимаете? Я уже вижу предмет в коробочке. Для меня понимание, что я продам его дороже. Дороже там на 50% бывает цена. Да бывает коробка дороже стоит, чем предмет на самом деле так бывает с машинками с модельками что люди продают коробку дороже чем саму машинку так это у нас тут украшение закупки один из самых крутых предметов этой закупки космический вездеход. Вот такая коробочка. И вот такой прекрасный вездеход, луноход с космонавтом. В отличном состоянии. С антенной. Великолепная игрушка. Тема космоса. Она интересна вдвойне. Так что из этой закупки эта игрушка самая дорогостоящая будет. До 100%. Так. Ну, дальше тут для развития, для логического развития, для интеллекта детского. Так, сервис, кукольный сервис. Пять подстаканников мельхиоровых. Несколько колод карт. Диафильмы. Это, по-моему, шахматы. Может, и нет, надо посмотреть. Так, мозаичка. Проигрыватель орбита 2. Бобинный. Это, кстати, коробка тоже родная. Вот видите. Дозиметр Белла. Такая игра у меня тоже есть. Это рулетка. Ой. По моему, математические кубики. И немножко вкладышей, отверток. Посмотрите, вот человек слаживал так бережно. Сохранил. А вот гляньте интересное с терминатором. Это ж надо было сохранить, понимаете, до 2025 года. Это вещи с 90-х, с 80-х. Оно ж мешает, стояло там где-то, я не знаю, в кладовке или в шкафу, на шкафах. Ну и вот люди сберегли это. Я не знаю, я бы это все выкинул уже, ну, сто раз. Да, ну, слава богу, что такие люди есть, которые сохраняют старые вещи, будь то игрушки, статуэтки, медали, значки, марки, неважно. Но они сохраняют вот историю сохраняют для нас товар благодаря которому мы можем заработать так тут у нас обертки из фольги просто фольга вот такие обертки друзья и такие вещи люди коллекционируют и покупают вот это все оно продастся все что в этих коробках тут с под конфет обертки Уверяю вас, это, я это продам, и ценник вас удивит. Ну да, это будут не тысячи гривен, но все равно. То, что многие бы выкинули, я продам и получу за это деньги. Так, вот такая цикава закупка, друзья. От таких закупок я получаю удовольствие, потому что соприкасаюсь с предметами из моего детства, и испытываю приятные чувства, окунаюсь в такую ностальгию, в атмосферу детства, и за это я люблю свою работу. За 300 гривень. Це все. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на вайбер, ми домовимося ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую.

Угу. А, це, це а що за радейка? Радіо. Ось дивіться Стан, стан поганий, дуже поганий. Ну, я, я, я воно нагорі. Я, я розумію. Я розумі. я, я розумі, я ага. витирав, не витиравний натирав. Ага. колонки такие. Это больше ничего не катурно. Mm -mm, ну, не моя тема, не моя тема. Ну, ну, а... та Радянська, Радянська. Та, ну вы ж бачите, є, она ржавая, я же. Не, її... ну я Да-да, да, не стан ну, Можно вытереть. Ага, все, цьо... не, во, ржава, тут же не вытрешь, э, ага. ржавчину. бачите. Ну вот yeah. я был, дивився в интернете, купил, ну я придумал, ага. та, ну, Да, ну да, надо... я. Поб... Ну, діло не в тому, що витіряти, розумієте, якщо просто витеріти, я витягнути. Я розумію вас, ну що таке. Так, продав півників. Зібрав ось таку стаю, зібрав, їде вже к покупцю. Покупець в мене оптовий. А ціна вище, ніж рознічна. Так, декілька цікавих продажів. Продав легендарний жезл гаишника. Продав на eBay. За скільки там? Анют? За 20 балів. 20 доларів плюс 15 доставка. Купили в Сполучене Королівство Великобританію, То есть поїде в Англію. І во Францію продав ось таку гармонь. Це саме гармонь. Не баян, не акардіон, а гармонь. Теза майже як шиза. З Олімпійським мішкою. Трішечки шевелиться ось ця планка. Я вже залив тут. ПВА клеєм. Зараз зафіксую, щоб воно перед відправкою приклеїлось. А так всі лади на місці. Компресія гарна. Ось така продажа. Гармонь продав за 100 доларів. Непогано. Ну, продавав її дуже довго. Друзі. А ось так я зафіксував. Бачите? Спортивне снаряддя можна використовувати і за іншим призначенням. Зараз подивлюся, як воно подсхватилось. Склеїлось, не склеїлось. Так, все супер, склеїлось. Нічого не рухається. Я ось цей отвір залив клей ПВА. Для таких Цілий ПВА повністю підходить. Ось, бачите, все суперово. Буду зараз пакувати і відправляти. Друзі, зараз знімав для вас відео і оглянувся навколо себе. Я в шоці, знов не встигаю, знов все в мене засипане товаром. Бачите? Все засипано товаром. Все. Бачите, в коробках якісь якісь кукли тут. Радіо. Так, друзі, тупо не встигаю. Бульдог мій в шоці. Тото, Тото, -то. Подиви на мене. Тото. -то. Ти в шоці? Він в шоці. Мій хлопчик. Коли поток товару великий, ось таке порой трапляється, що не встигає. Сьогодні обов'язково я все це розгрібу. Друзі, залишити коментар. Та підписатися на канал для вас це маленька дрібничка, і вам може казатися, що це не важливо. Але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка ЗСУ.